пруда сидел парнишка, сказку он читал о любви, такой, как в книжке, паренек мечтал. Вдруг зеленая лягушка к парню подплыла и тихонечко на ушко прошептала: ой, простыла. Я не жаба, а принцесса настоящая. Поцелуй меня скорее, сбрось проклятия. Буду я женой прекрасной и любить тебя. Поскорей, любимый, страстно поцелуй меня. В сказки он давно не верил и чудес не ждал. Все равно решил проверить и поцеловал. Чудо в тот же миг случилось, ветер заиграл, но такого результата он не ожидал. Успокойся, мое солнышко, ты не все проклятия снял. Ты меня, дружок хороший мой, просто не доцеловал. Чтобы стала я красивою и ушел, чтоб лишний вес, поцелуя маловато мне, нужен регулярный секс. Очень сильное проклятие наложил коварный тролль. Чтобы стала я красивою, тебе нужен алкоголь. Тут, наверное, ошибка. Что за поворот? Как из маленькой лягушки вышел кашалот. Не бывает так ведь в сказках про принцесс и фей, чтоб до поцелуя жаба была красивей. Есть премудрые принцессы, есть прекрасные. Почему же мне досталось призадаста я? Дам тебе одну подсказочку, как принцессу получить. Чтоб красивой стать, как в сказочке, нужно денежку вложить. Сразу стану я красавицей, и проклятия уйдут. Похудею, лоб растянется, губы сделаю и грудь. А? Фитнес-клубы, спа-салоны, кремы-бутики. Я угробил денег тонну на все прихоти. Шубы, кольца и дубленки, все на полную. Я кормлю и одеваю хладнокровную. Через год случилось чудо, все исправилось. Превратилась чудо-юдо в раскрасавицу. А это все тебе награда, что не сдался младенец. Да. Забирай свою принцессу, побежали под венец. Бегом! А потом махнем в Испанию, почему же ты грустишь? Деньги кончились, родная. Да? Ну, прощай тогда, малыш. Через время все вернулось на круги своя. Возвращаются без денег заклинания. Для чего мы спели песенку? Чтоб совет влюбленным дать. Никогда, ребят, по пьяни вы не целуйте жаб. А еще добавлю, мальчики, чтобы жаб расколдовать,
нужно с нами быть мужчиною, а не тряпкою лежать. Я хочу сказать вам, бабоньки, нельзя с тютями нам жить. Они даже супер-женщину могут в жабу превратить. Ура! Макс! Спасибо!